Давайте мы с вами попробуем разобраться в тех фактах, которые появились по поводу свиного гриппа в последнее время. Вот передо мной несколько газет. Газета канадская. Читаю. Пол Канады уже обеспечено прививками против гриппа H1N1. Новая информация о вакцинации против гриппа. Это, кстати, я вам должен добавить, это правительственная. Это правительственная газета. Да. В первую очередь должны пройти медицинские работники, беременные женщины, дети в возрасте от 6 месяцев до 5 лет, лица в возрасте до 65 лет, которые страдают хроническими заболеваниями. Важно защитить тех, кто наиболее уязвим. Если сейчас вам не сделали вакцинацию, то сделают ее в ближайшее время. Наберитесь терпения. Каждый получит эту вакцину. А вот другая газета, американская газета, тоже информация. В конце сентября в мировой сети появилось видеосообщение, в котором выступил доктор медицины, озвучив точку зрения многих врачей. Он привел целый ряд фактов. Факт первый. Текущий вирус H1N1, оказывает, совсем не новый. Ученым он известен уже 70 лет, и его проявления зафиксированы 2 раза в 20 веке. Факт второй. Настоящий вирус не имеет серьезной угрозы. То есть смертельный исход от него, в общем-то, значительно ниже. И вот приводятся цифры. В Европе с 17.04.09 по 15.09.2009 зафиксировано 137 смертельных случаев. Для сравнения, смертность от ежегодного сезонного гриппа составляет от 40 до 220 тысяч случаев в год по всему миру. И еще одна интересная информация. Совершенно случайным образом техникам одной из лабораторий Чехии было, так сказать, открыто, что субстанция вакцина заражена 2 живыми вирусами. Один вирус сезонный, обычный, имеющий своими характеристиками очень низкую смертность, менее 1%, но очень высокую заражаемость. И другой вирус гриппа с очень низкой заражаемостью, но очень высокой смертностью, около 60%. Если бы совершенным случайным образом не был открыт вот этот факт субстанции, которая предлагалась в качестве вакцины, сейчас мир бы действительно находился в стадии пандемии. Как же объясняют фармацевты сложившуюся ситуацию? Значит, фармацевтические компании запросили снять с них всякую ответственность за возможные негативные побочные эффекты от вакцины. Основной аргумент. Работа, которую они взяли на себя, экстраординарная по своим масштабам, требующая сверхусилий, создание такого количества доз за такое рекордно короткое время, а всего должно быть произведено 4,6 миллиарда доз, просто невозможно обеспечить качество. Вот теперь возникает резонный вопрос. Конечно, каждый человек на этот вопрос дает ответ самостоятельно. То есть делать прививку или не делать. Лично мы прививку не делали по целому ряду соображений. Первое. Действительно, вирус тип H1N1 по своей угрозе не превышают угрозу тех вирусов, которые имели место быть в последние... Но Николай, я могу сразу же вам возразить. Пожалуйста. Статистика, но если это коснется лично вас, то вам, в общем-то, наплевать на статистику. Умирает там 130 что именно или умирает 300. Если умираете вы один-единственный... Ну, я с вами согласен. Смерть одного человека, говорил Иосиф Виссарионович, это трагедия. Давайте смерть миллионов – это уже чем статистика. Опасен грипп? Да. Вообще любой грипп. Потому как этот грипп ничем не отличается. Он не более опасен, чем другой. Чем все остальные. Но, в принципе, грипп – это неприятная вещь. Кому же он может быть опасен? В первую очередь, вирус гриппа поражает носоглотку. И вот здесь тогда как бы открываются ворота для проницаемости бактерий. И этот грипп поражает легкие бронхи. Легкие. То есть наиболее подвержены осложнениям, то, что не сам грипп, а осложнения от него, умирают от осложнений, подвержены люди, которые уже больны. Уже имеют заболевание. Бронхолегочная система. Стимулирует как бы уже... Там ослаблено, и он это добивает. Вот неразумнее ли заняться здоровьем, а не вакцинацией? То есть вылечить эти заболевания. То есть те люди, у которых ишемическое заболевание сердца, у которых перенесли инфаркт, люди, у которых бронхолегочные заболевания, астма, эндокринологические заболевания, диабет. То есть ослабленный человек. Его надо лечить.
И для этого есть и натуральные средства. Ну, как диабет, лечить. скажем, нельзя. Я хочу возразить вам все-таки. Нельзя Диабет лечить. не вылечишь, наверное, так быстро. Нет, совершенно Да, а верно, грипп вот совершенно он уже верно. на пороге. Ну, Так, вот может вы- быть, тем, у кого диабет, все-таки сделать Да, вакцинацию? давайте я расскажу дальше. Теперь, есть очень много информации. Вот говорят, вакцинация нужна, опасно, все. Когда мы читаем информацию и газеты, и специальная литература медицинская, или информация в интернете, люди находят то, что их пугает, я нахожу другое. Человек каждую секунду получает 400 триллионов бит информации, и только 2000 он воспринимает. Так вот, может быть, люди воспринимают одну информацию, мы находим другую. Какой положительный эффект? Не так давно были проведены, вот в ноябре закончены исследования, это были проведены в Америке, в штате Алабама, несколько медицинских учреждений, научно-исследовательских институтов занимались исследованием, чем опасен грипп, каким образом он поражает легкие, бронхи. Вот это опасно, так? Значит, они выявили, что в оболочке гриппа имеется белок М2, который и проникает в легкие и поражает внутреннюю оболочку легкого. Но не это было самое интересное и самое главное в этом исследовании. Оказывается, этот белок вообще перестает действовать в присутствии антиоксидантов. А что такое антиоксиданты? Фрукты, овощи, соки. Вот вывод ученых. Не так То страшен есть, грипп, его опять-таки, мы можно остановить. возвращаемся Это к специфическому и неспецифическому иммунитету. Понимаете, в общем-то, профилактика гриппа может вестись с помощью тех же витаминов, с помощью тех же микроэлементов, тот же йод, то же железо. Но, опять-таки, в каком виде эти антиоксиданты будут поступать в наш организм? Подведем итоги. Так вы против того, чтобы делать вакцинацию? Еще раз, вот я излагаю нашу точку зрения. Мы лично, наши дети, а у нас их 4, никакой вакцинации не делали. Почему? Еще раз. Первое. Грипп не опаснее, чем все остальные виды гриппа, которые существовали. Второе. Вакцина до конца не отработана. И опасность от вакцины на сегодняшний день представляет угрозу большую, нежели вирус этого гриппа. И, наконец, третье – это эволюция. Мы забываем о том, что микроорганизмы в последнее время проявляют такую возможность, как приспосабливаемость. То есть пока привезут вакцину, пока сделают, он может мутировать, и, в общем-то, эта процедура оказывается совершенно бесполезной. Не будем забывать о том, что, в общем-то, есть люди, которые боятся гриппа, да, и, в общем-то, настроены на то, чтобы сделать такой вакцинацию. Психологический барьер. Да. Значит, для того, чтобы, это их право, для того, чтобы эта вакцинация не дала последствий, тяжелых последствий, нужно помнить одно. Для вакцинации существуют определенные медицинские показания. В России они определяются тем, что вакцинировать можно или прививать можно только здорового человека. То есть, если вы не совсем здоровы, если есть какая-то простуда, если есть какие-то недомогания, не торопитесь делать прививку. Приведите себя в порядок, обретите полноценное здоровье, а потом можете прививаться. То есть вопрос... В этом случае, да, в этом в Канаде, случае... по-моему, тоже такие существуют. Ну, правила. может Да. быть. В этом случае, понимаете, при таком массовом психозе кто-то может, так сказать, и не вспомнить об этих правилах. Поэтому, как говорится, up to you. да, Думайте вопрос, сами. делать или не делать, это решает каждый человек Да, сам. уважаемые Мы зрители, просто даем решайте информацию. сами. Иметь Что? или не Он не иметь. страшнее прошу, другого. чтобы это не воспринималось как рекомендация не Нет, делать это самостоятельное решение, вакцинацию. просто нужно знать, Это решение что должен побочные принять эффекты, каждый, что да. опасность есть, если его сделать, и опасность, если его не делать. Поэтому человек должен подумать самостоятельно, как укреплять свое здоровье, противостоять любому виду гриппа, в любой сезон, в любой год, любой простуде, любому гриппу. Это возможно. А главное, не болейте. Главное, не болейте. Всего доброго. До встречи в следующие выходные.